Всем привет, с вами Илья и сегодня я буду обзор ну, делать обзор на, мои, на мою самоделку. Но там не хватает одной фигурки. Это Хан хансоло. Ну, как только я произнес имя хансоло, вы уже, наверное, догадались, что это будет самоделка на Звездные войны. Ладно, выезжаю в кадр. Ну. Сейчас. Не буду вот, Это вот такой вот ганчик. У него есть стекло. Фокуса, видите? Э -э, вон там. Из вторых следующая функция. Это вон. Вот фокусация. Извините. Это вот там. Ну, соответствующая... Эм... Как сказать? Извините, пожалуйста. А -а -а да, соответствующая сторона. Левая сторона, она такая же. Она тоже открывается вот здесь. Крылья не двигаются абсолютно. Они у меня стоят. Да, ну, вот тут обтекаемая форма такая у нас. деталька из танка. Я, я разобрал танк. Ну, вот. Все, заканчиваю. Ладно, шучу. Во-первых, у меня есть вторая самоделка. Во-вторых, я функции не закончил. Сейчас. Не, буду, не хочу спалиться. Уберу из кадра вам секундочку. Надеюсь, вы ничего не слышали. Ну, точнее, вы ничего не слышали. И я сделал вот такой вот спидер. А, на нем будет сидеть вот этот клон. Давайте его сюда посадим. Извините. Посадим нашего клона. Вот это... Я вам объясню, почему вот это вот сзади. Ну, если вы, если вы соберете вот абсолютно такой же спидер, вот, можете, вот как он у меня сделан, все такое же сделать, вот, и можете вот это, вот этим вперед, как пушка такая энергетическая. Но у меня это двигатель. Я использую это, это как обычный двигатель. А, можно посадить клона. Так, катается он. Давайте посмотрим. На старт. На. На старт. Внимание. Марш! Ну, немножко половины... Немножко дальше половины стола он у меня проехал. Ну, вот такой вот очень простенький спидер. Я над ним не сильно замвар... не заморачивался. Сильно. Если не сильно заморачивался... заморачивался. И вот, вот с этим только заморачивался. вот Было сложно вот эту вот часть сделать. Потому что это я хотел сделать перед. А, и почему оно у меня так не получилось, я вам сейчас расскажу. Просто в, в этом ганшипе есть функция. Вот когда он летит, открывается Извините, это там у меня фигурка упала, дроид, и, и выезжает он. И давайте попробуем вот переставить, как будто это, вот это у него вперед. Ну, давайте, как он будет, просто я не пробовала, давайте, э, просто, ну, мне так он не сильно нравится, и вот это как, как будто роль, но он за него не ухватится. И, ну, можно его еще вот так поставить, конечно же на ноги. И вот так руки сделать. Ну, он не будет цепляться, конечно же, за него. Конечно, это... Ну, вот так можно поставить. Ну, так точно там ну, вот туда не останется и не вот так вот не закроется. Пусть пока будет открытый. Давайте сделаем как будто это вперед. И вот так посадим. Что-то у него это зад. Он а, нормально, он думает задом. Сейчас, займите. У меня бывают проблемы с лицом. Ну, не у меня, конечно. А, и еще. Секундочку. Я сделаю подсветку большую, чтобы вы видели, как внутри все выглядит. Так оно выглядит внутри. И вот на вот, вот туда. Видите? У меня руковод будет сейчас все делать. Эм... Вот так оно зло. А, кстати, давайте вот так. Вот что там, оно опять видите она вот так цепляется, ну в общем да ну выключаем под ну не пусть будет все-таки эта подсветка пока при мне сейчас вот так да. да я не знаю что это было за это не полоска, простите. Ну, все-таки давайте свет выключу. Точнее, я и так со светом снимаю. Вот так, короче. Вот. вот так. И вот это за. Мы проверим, закроется у нас, либо нет. И как вы видите, наверное. Да вот, как вы видите. Бывает вот эта штука отламывается. Извините, пожалуйста. Надеюсь, меня не видно. Да, меня не видно. Вот как вы, наверное, видите, оно не до конца закрылось. Смотрите. Сейчас я его камеру распушу немножко. Вот видите, не до конца. Вот за эту неполадочку простите меня. Подвинуть подальше. Ну и вы скажете, это все, такой маленький обзор на всего лишь семь с половиной минут. Но нет, еще у нас есть вот, вот такая вот э, вот такой баром баромоса сликантина, по-моему, так называется. Буду подсвечивать. Извините, пожалуйста, вот за это то, что было. Пора. Ну и вот магическое тп. Ну, Скорее-то я ТП был. <клёх> Ладно, приступим. Вот э, это барная стойка, напитки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть напитков, думаю, достаточно. Давайте... Э, вот, это не Мадянский воин. Извините за такой свет, конечно, сильный. Вот такой вот он. Подсвечиваются все напитки. Вот, как вы видите, когда я на них свечу. Потому что я на них свечу. Вот еще. И есть такой вот кислотного цвета. Дальше желтый, желтый, водичка и обычная водичка. И такой аппарат, чтобы чтобы наливать какие-то различные напитки. Вот баллон, который он питается. Вот такая конструкция. Я с ней не заморачивался. Дальше перейдем. Я буду пока эм, ставить на место всегда немадянского война. И все остальное. Я там куплю еще консола прикуплю. И он у меня будет в этом наборе. Может я еще... Если мы самоделки? киван, может я еще даже сделаю тысячелетний сокол. Вот он у нас сидит. И есть еще одно вот тут место для другого. Для второго человечка. Сейчас я его сниму. Все, я его снял магическим способом и теперь сцена сцена где должны идти инопланетные музыканты вот она сейчас камера сфокусируется вот она моя камера сфокусировалась вот наша сцена Тут мы, сюда мы можем поставить Нашли немандианского воина Вот он Вот так Немандианский войн Ну обычная сценка Такая Ничем не примитивная Ну ладно на этом я буду заканчивать Обзор Моего ганшипа И Бармалейской лекантины По моему так Я забываю название Ну в общем на этом я заканчиваю свой обзор Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, оставляйте хорошие комментарии внизу. Всем удачи, всем пока. С вами был Илья. Увидимся.